Привет, друзья! С вами Алекс из Иордании. И сегодня мы с вами продолжим прогулку по древнему городу Петра. Дорогие друзья, подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новое видео. Дальше будет только интереснее. Ставьте лайки, пишите комментарии, свои пожелания и критику. Мне важно знать ваше мнение для улучшения канала. Огромные штабеля песчаника нависают над долиной Вади Муса, подобно гигантским пригоршням обожженной на солнце глины. Однако даже в этом пустынном регионе есть места, куда солнечный свет никогда не попадает. 200-метровые стены держат в постоянной тени проход через каньон Сик, ведущий сквозь самое сердце скал. Здесь невероятно тихо во время рассвета, даже птицы не несут разнообразия звук ваших шагов по каменистой песчаной земле. В Петру ведет проход в форме молнии, что усиливает драматичность момента. Огромное здание сокровищницы, высеченное в мягком песчанике, возвышается над молодыми бедуинами, верблюдами и бродячими кошками, собравшимися на кочевой базе. Это один из самых элегантных памятников античности, так писал швейцарский исследователь Жан-Луи Буркхарт в своем дневнике в 812 году. В прошлом видео я уже рассказывал про него. Когда он пересек порог Петры, он был первым, кто сделал это за последние 600 лет. Скрытый за своими природными заграждениями, этот город был недоступен пришельцам с запада со времен крестовых походов. Хотя его местонахождение было известно местным племенам бедуинов, но они неохотно раскрывали сведения, опасаясь охотников за сокровищами. В своем расцвете, то есть во времена Христа, город Петра был чем угодно, но только не малоизвестной местностью. Его населяло не менее 20 тысяч человек, которые выживали в этой пустыне благодаря хитроумному управлению водными ресурсами. Город был центром целого королевства, размеры которого в 4 раза превышали размеры нынешней Иордании. Заправляли всем набатеи, арабские племя, которое пользовалось своим знанием пустыни, чтобы организовать караванные пути и накапливать различные богатства, включая ладан и миру. Впечатляющее здание сокровищницы стало своего рода символом могущества этих племен, который был очевиден всем торговцам, ведущим свой путь через каньон Сик. Однако это здание было всего лишь пустой оболочкой. Построено оно было как гробница одного из набатейских царей, а название сокровищницы происходит из убеждения, что в центре здания стоит урна, до краев наполненная золотом. Наличие пулевых следов на этом сосуде подтверждает факт попыток добраться до его мифического содержимого. Однако сокровище, которое увидел Буркхарт, было скорее культурологическим, чем физическим. В свое время этот исследователь перебрался в сирийский город Алеппо, изучил и принял ислам, взяв себе имя шейх Ибрагим бин Абдулла. Глубокий загар и густая борода позволили этому 27-летнему авантюристу затеряться среди арабов, и он неоднократно испытывал силу своего псевдонима среди бедуинов. Путешествуя на юг, в сторону Каира, он услышал слухи о существовании скрытых руин среди гор Вади Муса. Его хитрый ум быстро выдумал уловку. «Я сделал вид, что собираюсь принести жертву козла во славу Аарона, чья могила, как я знал, была расположена в конечности долины». Согласно его дальнейшим записям, этой стратегией я рассчитывал получить возможность увидеть Абисему Далиму по пути к могиле. План сработал. При входе в город он едва мог скрыть восхищение от своего провожатого. По мере продвижения вглубь Буркхарт был ошеломлен видами бесчисленных захоронений и большого амфитеатра, высеченного в скале. Он не смог удержаться, чтобы не свернуть с курса и не исследовать местность. Тогда, как и сейчас, пещеры этой долины были совершенно пустынны, за исключением естественного узора осадочных пород на их стенах, который напоминал обои. Сильно удивив сопровождающего своим порывом, Буркхарт устремился к центру города, где расположена улица Колонн и здание Кас-Аль-Бинт. Его попытку изучить развалины Кас-Аль-Бинта стали последней каплей.
«Теперь я ясно вижу, что ты неверно», – закричал его гид, опасаясь, что дальнейшие попытки приведут к открытию его самого дорогого личного сокровища – дневника. Бурхард не стал пытаться изучать руины глубже. В стороне от туристических троп Петры, как говорится, немногие туристы отклоняют от основных улиц Петры. С каждым шагом верблюда в сторону вокруг становится все меньше и меньше людей, пока не остается лишь одна фигура впереди. Если путь от сокровища Кас-Альбин является главной улицей Петры, то эти отдаленные холмы его пригорода. Хотя вокруг все еще полно древних жилищ и гробниц, большинство из них уже более скромные. Некоторые титанические усилия бывших жителей канули в лето. Городские постройки остались незавершенными. Именно на них можно увидеть особый стиль набатейской резьбы сверху вниз. Проходя дальше на холм, я столкнулся с одной из последних могил, которая сегодня служит семейным домом бедуинов. Небольшое, но богатое помещение закрыто серьезной дверью. Перед домом разбит сад различных растений и фруктовых деревьев. Когда солнце было прямо над нашими головами, мы достигли могилы Аарона. Отсюда была видна небольшая мечеть. Это гора Аарона, место, где, по преданию, был похоронен брат Моисея Аарон, или Гарун у мусульман. Данное место является священным как для мусульман, так и для христиан. Городской стиль Петры свидетельствует о массе влияния, которое испытывало поселение. Будучи расположен в торговых путях, египетские, ассирийские, эллинистические, междуреческие и римские элементы здесь смешаны с местами, образуя оригинальное сочетание. Нигде масштабы этого явления не будут столь очевидны, как у крупнейшего монумента города – монастыря, высеченного непосредственно в скале. Сложно представить, сколько времени заняло его создание. Даже на то, чтобы добраться до монастыря, следует затратить некоторые усилия. Он расположен на участке скалы, к которому ведет 800 ступеней. Каждый верующий должен был пройти этим путем, когда здесь совершались богослужения. Название монастыря затерлось в веках. Будучи построен в III веке до Рождества Христова как гробница, он позднее стал использоваться как храм. На внутренних стенах выгравированы крестики, что свидетельствует об использовании этого храма в качестве церкви византийцами. Петра – это такое место, которое застало рождение и гибель ни одной цивилизации. Кстати, в фильме «Индиана Джонс и последний крестовый поход» приключения вымышленного доктора по поводу поиска Святого Грааля привели именно его в Петру. Бурхард не продвинулся дальше монастыря. Однако письмо, направленное им своим коллегам, вызвало огромный ажиотаж. К несчастью, он не мог об этом узнать и насладиться моментом своей славы. Он продолжал путешествовать по Ближнему Востоку и Африке, как шейх Ибрагим бин Абдулла, пока не скончался от дизентерии в 817 году в возрасте 32 лет. В течение следующих за этим 2 столетий бесчисленное множество исследователей, ученых и просто любопытных шли по его стопам. Но и поныне Петра хранит массу нераскрытых секретов. Итак, друзья, спасибо за просмотр. Не забываем подписываться, жать на колокольчик и ставить палец вверх.